Это программа «Актуальное интервью», в студии Юрий Осипов. Здравствуйте. С 27 ноября по 6 декабря этого года в республике проводится неделя «Стоп ВИЧ-СПИД», приуроченная к 1 декабря, Всемирному дню борьбы со СПИД. В рамках недели в республике пройдут широкомасштабные профилактические мероприятия, в том числе дни открытых дверей в Центр СПИД с проведением бесплатной лабораторной диагностики и осмотра специалистов. Какая ситуация складывается в нашей республике по заболеваемости и распространению ВИЧ и СПИД, мы сегодня и поговорим. Наша гостья в студии Александра Золотарева, главный врач Якутского республиканского центра по профилактике и борьбе со СПИД, Центр СПИД. Александра Григорьевна, здравствуйте. Здравствуйте. Ну и начнем с самого начала. Объясните, пожалуйста, что такое ВИЧ и СПИД? Ну, это самый распространенный вопрос, потому что ВИЧ, если по-простому сказать, да, это возбудитель вируса иммунодефицита человека. А СПИД – это заболевание, которое развивается после внедрения в организм человека вируса иммунодефицита человека. При заражении человека вирусом, вирус начинает размножаться внутри клеток. Внутри клеток это которые имеют рецепторы. И в первую очередь, чем она опасна, она поражает клетки иммунной системы, это Т-лимфоциты. При развитии самого заболевания начинаются разрушаться эти клетки, соответственно, организм теряет способность противостоять любой инфекции. И развиваются так называемые оппортунистические инфекции. Это те инфекции, которые при нормальном состоянии человека, в нормальном иммунном статусе человека, эти заболевания не развиваются, такие как токсоплазмоз, цитомегаловирусная инфекция, генерализованный туберкулез, также некоторые опухолевые заболевания. И при сочетании в человеке вируса иммунодефицита и в сочетании этих заболеваний перечисленных развивается СПИД, синдром приобретенного иммунодефицита. Это является конечной стадией ВИЧ-инфекции. Ну и говоря о нашем регионе, какой путь распространения этих заболеваний самый распространенный у нас в республике? Больше 90% передачи этой инфекции – это половой путь. То есть возбудитель вируса иммунодефицита человека, он живет, развивается, размножается только в организме человека. То есть нету других источников передачи этой инфекции. Только человек может передать к человеку такую инфекцию. Кто находится в основной группе риска? Основные группы риска – это люди, которые употребляют потребители инъекционных наркотиков, это коммерческие секс-работники, так называемые, ну и все люди, которые ведут беспорядочную половую жизнь и асоциальный образ жизни. В нашей республике в каких районах отмечается наибольшее количество зафиксированных случаев? В нашей республике с момента, как был зарегистрирован первый пациент, всего ВИЧ-инфицировано более 3000 человек. Всего. И на сегодняшний день это на диспансерном учете состоят больше 1000 человек, которые получают лечение и наблюдаются. В основном это наши промышленные районы, жители наших промышленных районов. Это Ленск, Мирный, Нерюнгри, Алдан, Амиконские районы и, конечно, город Якутск. Как изменилось лечение за последние годы? На современном этапе антиретровирусная терапия, она изменилась, если так посмотреть, с началом 1996 года, началом лечения, это переход в однотаблеточный прием лекарственных препаратов. Наши пациенты принимают 3 и более препаратов, и сейчас медицина идет, развивается, соответственно, пытаются улучшить качество жизни наших ВИЧ-позитивных пациентов. И это комбинированные препараты, которые менее токсичные, которые
влияют на размножение вируса, то есть практически они останавливают размножение вируса и снижают вирусную нагрузку человек, который принимающий этот препарат, до нуля. То есть человек ВИЧ-инфицированный, принимающий антиретровирусную терапию, может не заразить своего полового партнера. Мы уже сказали о самом распространенном пути, да, это распространения. А какие вообще есть пути передачи этих болезней? Ну, основной путь передачи — это половой путь. Второй путь передачи — это передача через кровь. То есть вирус иммунодефицита человека находится в биологических жидкостях и размножается в биологических жидкостях человека. Это в основном это влагалищный секрет, это семенная жидкость. В крови содержится большое количество, и любые манипуляции, которые проводятся, скажем так, нестерильным инструментом, тот же инструменты татуажа, косметологии тоже, да, оно может передать вирус человеку. Какие меры профилактики проводятся у нас в республике? На основании постановления правительства Российской Федерации в 2020 году внедрена государственная стратегия противодействия распространению ВИЧ-инфекции в нашей республике. Целью этой программы является донесение информации до населения нашей республики, охватить скринингом, то есть обследованием наше население республики на ВИЧ-инфекцию, чтобы начать рано лечить этих пациентов, брать их на диспансерный учет и улучшить качество жизни людей. В рамках профилактических мероприятий наш центр проводит разные мероприятия. Это мы ходим в школах, в СУЗах, в вузах, мы говорим о ВИЧ-инфекции, какие пути передачи, как предохраниться от этой инфекции. Это в основном целенаправленная задача, да, привить молодежь даже со школьной скамьи правильному половому воспитанию наших детей. И если возвращаясь к теме лечения СПИДа, как у нас обстоят дела с медикаментами в регионе? С медикаментами в регионе у нас больших проблем нету. Это нас обеспечивает вообще лечение ВИЧ-инфицированных людей. Это государственная задача, поэтому государство 100% обеспечивает наших пациентов лекарственными препаратами. И мы их гарантированно ведем весь цикл их заболеваний от начала, скажем так, до конца. И ваши рекомендации по защите? Нужно в первую очередь начать с семьи, да, в каждой семье мы с своими детьми должны разговаривать о наличии такой инфекции, что как можно предохраниться, да, как можно себя защитить. Второй, самая существенная профилактика этой инфекции — это использование барьерной контрацепции при половых связях, случайных половых связях, если у человека есть большое количество половых партнеров и так далее. Александра Григорьевна, спасибо, что нашли время и рассказали эту полезную информацию. Спасибо большое, что пригласили. Это была программа «Актуальное интервью». Увидимся в эфире.